главный рыбак. А смысл национальной рыбалки? Как в том приколе, когда все бросаете пить, а он такой, вот тебе. И дулю всему ворачивать. Это милашка, когда мы скажем, что мы пойдем домой. Ну, тут кони бродят. Коняки. Девушкин на корешкин. Да это ж суда. Может быть даже сазан. Там чел на тайском мороженом, не знаю, как будто мастер единоборств этих по холодному оружию. Сейчас покажу, что он там исполняет. Я знаю, что он в прошлом был каким-нибудь расчленителем, мясобойщиком, что он так ловко управляется ножами. Пиццуха на у него огромная там, так херачит по столу.